இரண்டு ஆயிரம் இருபது Ще дорогі талечі та радіослухачі в ефірі Лотна жива Вакуленко що на боці правди на вашому боці. Ми продовжуємо цей інформаційний день разом з вами. Сьогодні середа, 7 червня. І вже традиційно о 20.00 стартує наш майже годинний гостєвий блок у прямому ефірі Телеканал Лот та Радіопульс якого ми вас закликаємо доєднуватися у будь-який момент. Ви можете зателефонувати до нас у студію за номером 050-210-08-98, або написати нам на нашу сторінку у Facebook Лайф Lot Лайф у будь-який зручний для вас спосіб слідкуйте з нашим ефіром та доєднуйтесь до наших обговорень. Ми вже як і анонсували першу частину нашого блоку. Будемо говорити про Старобільську. У нас вже у студії Галіна Кіпа, голова громадської організації, відродження Старобільщини». Галина, добрый вечер. Добрый вечер. Я хотела поговорить. Чим зараз живе Старобільськ? Основні проблеми і досягнення І розпочати хотіли б, напевно, з найболючішої теми чину для кожного району та міста це ремонт дорожнього покриття. А вже так, при, вже початок літа в багатьох районах і містах ремонтні роботи вже розпочалися. Знаємо, що у Старобільську гроші з бюджету виділені були, і сума чимала. Але чи розпочалися сам ремонт? На самом деле деньги были выделены городским советом 1 миллион 800 тысяч на ремонт наших дорог. Но на сегодняшний день до сих пор не начаты эти работы, потому что исполняющие обязанности мэра почему-то думают, что это ее деньги, но это не ее деньги. Это деньги наши, это наши налоги, это те деньги, которые должны были уже работать работать на старобеск на нашей дороге. Дело в том, что на сегодняшний день даже еще договора не подписано о том, что они должны начаться, потому что Да, нету договора, потому что исполняющая обязанности мэра в то время, когда нужно было подписывать договора, она занималась немножечко другим, она просто по другому себя повела и она боролась очень жестко за место, где она сегодня находится. И поэтому, может быть, это у нее по неопытности получилось, что она не рассчитала свои силы и, возможно, получилось так, что на сегодняшний день в нашем районе, в нашем городе ремонтные работы не происходят. А є якесь пояснення, спопиталася, чому така ситуація? Чому немає договорів? Немає фірм з ким би а, хотіли б співпрацювати чи просто вони не хочуть з ними співпрацювати? В чому зараз причина? Ні, у нас просто виконуючі обов'язки, Я ще хочу повторитися, що вона думає, що це її гроші, розумієте, і тільки вона може. вона може бути жде, що сьогодні завтра пройдуть вибори і вона буде... мэром нашего города. Поэтому она просто-напросто она просто затянула это все дело. Она не подписала договор, это на полном серьезе. И поэтому на сегодняшний день наши старобельчане ездят по очень плохим дорогам. А сума а от чимала так, майже 2 мільйони, там мільйон 800 yeah. тисяч. Цього б вистачило там на капітальний ремонт. Взагалі казали про те, які вулиці мають відремонтувати, чи там якась черга є, хто може хоча б чекати на це. Чи це поки що абстрактні кошти? Ніхто навіть не знає, куди куди вони можуть піти. Нет, никто не знает на сегодняшний день, потому что проголосовали за то, чтобы пока эти работы не начались. Если работы не начались, то естественно этот миллион восемьсот может куда-то уйти, и мы не можем их использовать только потому, что вот вот такая борьба у нас идет за место. А проголосовали, это мискарада, депутаты рада, проголосовали. Да, это депутаты городского совета, да? А как-то решение аргументовала? Нет, никто это не говорит. А зараз фактично люди приходили, пытались, он людям еще свет на на то есть, ну, дурих намай, гроши яр, а ремонт намай. Объяснения бывают разные, понимаете. Дело в том, что они не могут объяснить, почему они не подписали договор. А если они не могут объяснить, почему не подписали договор, у них нет объяснения, почему они это не делают. А говорят, что просто прошло время, когда нужно было именно. Підписувати договор. Ну, там була зовсім інша історія, яку я вже сказала, що у них жорстка боротьба йшла за місцем. А зараз ця ж боротьба впливає і на інші частини, і на інші сфери життя. І знаємо про те, що іноді і просто люди, і місцеві жителі долучаються до вирішення проблем. А була велика проблема в ремонті шлюзу регулятора. А він відбувся, але міська рада чи приймала в ньому участь? Ні, значить, руководство міського совету не принимало участия в ремонті шлюза. Под руководством районної адміністрації города Срабеска и благодаря нашим предпринимателям це гамалзе. Александру Николаевичу, Бурину Сергею Григорьевичу, Немцеву Александру Григорьевичу, Халфину Евгению Дмитриевичу. Это директор водоканала со своей командой, который принял в ремонте наших шлюз. Поэтому работы произошли, все сделали, поломка была устранена. Но дело а в том, влада, не Нет, они никак сначала не реагировали, и они не принимали участие. Но до того момента пока не было избирательной кампании. Вот как только избирательная кампания появилась, значит, у исполняющего мэра появился маленький интерес. Но это настолько маленький, что даже невозможно сказать, насколько он маленькая молекула. Почему? Потому что мы уже два года добиваемся, чтобы шлюзы взяли на баланс коммунальной собственности. но до сегодняшнего дня она не реагировала на наши заявления и на наши. Восьбы. А значит, Поэтому... какая-то Ну, чему не, чему не роблятся? А, да, она объясняла, она объясняла, что это очень тяжело, что это невозможно, потому что земля под шлюзами она не приватизировано, что нужно брать документацию там, где у нас шлюзы стоят на балансе, они стоят в Белокуракина. Поэтому вопрос стоит о том, что это невозможно сделать. Но это можно сделать, если только можно захотеть. И если можно быть неравнодушным. Но исполняющая обязанности мэра решила, что, наверное, нам не нужен. А ведь нам шлюзы нужны. Нам нужны для города, для того, чтобы у нас был пляж. Если, допустим, будет другая поломка или еще что-то произойдет. Пусть наши старобельчане не думают, что это будет какая-то катастрофа. В принципе, это все можно отремонтировать. Зараз уже полностью ситуация вырешена, или все еще потребное. Втручание а, Мисковой владычевой... А, нет, от на сегодняшний места? день? Нет, на сегодняшний день уже все отремонтировали, шлюз работает, пляж, на пляже люди есть, но есть еще одна проблема. У нас есть детская консультация и есть подвесной мост. Там сейчас такая лавина, что люди, которые сегодня э, проходят там, они могут получить травмы. И самое еще интересное, что вот эти дома, которые рядом стоят, они могут просто уйти в реку. Э, просто мне очень хочется, чтобы приехали вы, и мы можем снять этот сюжет. І якщо можна будет, ми його обязательно покажемо, тому що это настоящая катастрофа і ета об'язаності і сповняючи мира А з приводу цього були можливо якісь звернення письмові, чи люди приходили, скаржилися, казали про те, що є проблема. А зверніть увагу, вирішить. И есть проблема, и на то есть исполняющие обязанности мэра, который он должен знать все вот эти точки, которые, ну будем говорить, огненные, там, где может произойти травма. Тем более сейчас ну, у нас дети на каникулах. Там река, там мост. И, естественно, может произойти в любое время несчастный случай. Поэтому это очень серьезный вопрос. А документовано, это как-то что в аварийном состоянии находится? Конечно. И все одно реакции нема. Нету реакции. А сейчас, а куда обращались? К выполняющему обязанностях? Может Можливо до районной рады, как-то повлиять, а помочь изменить ситуацию? Вы понимаете, на сегодняшний день вот этим вопросом никто не занимается. Вот у нас есть исполняющие обязанности мэра, ну Сейчас у него другая цель. Он не занимается этим вопросом. А чи були якісь звернення до районної ради? Можливо, ну адже ситуація ну я чи я так розумію, майже критична? Є загроза для життя дітей да. і дорослих? Даже прохожих, які можуть просто проходити там, розумієте, да і там може бути цей нещасний випадок. А зараз чи були якісь консультації, що мають там зробити для того, щоб вирішити? Ну можливо, там а, чи потрібні фінансові якісь великі кошти? Можливо, їх просто немає в бюджеті, чи все є немає бажання. Вы знаете, если только захотят, все можно найти, можно проголосовать, можно найти деньги, можно снова обратиться к предпринимателям. И я думаю, что предприниматели здоровой душой, они все болеют за наш город, за то, чтобы там было все красиво, чисто, чтобы был порядок. Но исполняющий обязанности мэра немножечко совсем по-другому ведет себя. Может из-за того, что она очень молодая, может быть потому, что еще время не пришло. Может, это несознательно. Але ну, звернення були, а реакції не було тут зрозуміло. І ви вже зазначили, що зараз канікули, так літні і зазвичай саме на літні канікули припадає так оздоровчий період, коли діти, батьки відправляють дітей на оздоровлення, міська районна, обласна влада також займається цим. Ми вже говорили про це у цій студії. Якщо говорити про ваше місто з оздоровленням дітей, а яка зараз ситуація? Які вже є плани і чи є вони на. лето 2017 року конечно у нас очень много детей отдыхало в городе хмельницком это наш был город побратим до 100 человек у нас каждый год были дети это дети нолиды это многодетные дети которых в этом году лишили, этого отдыха, потому что исполняющая обязанности мэра категорически не захотела поддерживать отношения с городом Хмельницком, с которым мы каждый год отсылали туда до 100 деток. На сегодняшний день эту проблему взял на себя заместитель главы администрации Калинин Александр Семенович. Поэтому город должен быть спокоен, детей на второй-третий поток обязательно пошлют. Я думаю, что именно с нашим городом по будет вопрос решен. А что касается района, естественно, у нас есть люди, которые ответственны. И вот буквально <связано> прошлую среду на планерке докладывал светличный Игорь Валерьевич о том, что сколько детей, когда будут отдыхать. Где-то приблизительно 400-500 человек. Це вже плани на це літо повністю а вони бюджетні, будуть реалізовані. Да. Так, я да. розумію. І от ви вже згадали так про Хмельницьку міська рада, місто А Зараз дуже активно налагоджуються зв'язки з Західною Україною, з Вівщиною, з іншими областями, з районами, є там договіри різноманітні про співпрацю, багато дітей відправляють на Західну Україну. Зараз є якась робота. От ви казали про те, що про Мыльный Раду мы же забули, так, но все ж таки так и повернулась, а вновилась звездка. Новейшая зв Я сейчас бажание раз конечно, конечно. Я же сказала, что именно за молвы администрации он и нашел выход из положения. Он снова обратился в этот город по братим. И я вот только не могу понять, исполняющий обязанности мэра, как можно потерять таких друзей. Ведь на самом деле у нас были с ними очень хорошие отношения, у нас были налажены, у нас на зимние каникулы дети, дети отправляли, на летние каникулы. Поэтому это непонятно, это глупо, конечно, что мы могли так просто с ними не поддерживать дружбу. Но на сегодняшний день именно на первый поток дети уже, конечно, не поедут. Они обязательно поедут на второй и третий поток. Но все равно есть возможность поехать. Есть возможность, для детей, конечно, так? и связи уже нормальные у нас отношения, нормальные. Общаемся и будем строить дальше эту, эти отношения, дружбу, и наши дети обязательно будут там. А сейчас, что всех детей удастся так вот оздороветь, а тут, что отправивше в другое место? Значит, на сегодняшний день, допустим, в город Хмельницк запланировано до 100 детей. Это будут дети инвалиды, это будут дети многодетных семей, это будут дети не защищенные социальной программой. То есть это те дети должны получить отдых, у которых нет возможности, ну, просто взять на сегодняшний день путеловку. Они будут, естественно, бесплатно. А сейчас, когда потащину ну, не против и еще одно место по против, знаете, так, або якось по районам дружиться есть уже какие-то планы на с кем-то? есть у нас есть есть. Ну пока мы только налаживаем, поэтому как только у нас состоится встреча, мы обязательно это повестим и В газеті і у нас є телегазета. І якщо можна, даже з вами зустрічаємося ще один раз. Тому у нас все поки нормально. Є переговори, є вже плани на майбутнє. Конечно, так? Хотіли да. про ще одну тему поговорити, яка більше стосується саме комунальних підприємств, і, зокрема, їхньої роботи. І писали нам, і казали про те, що є деякі проблеми з, з, з сміттєзвалищами, і зокрема з тим, що не завжди регулярно прибирають сміття. На сегодняшний день, когда смотрим телевизор во Львове, ну, то, что делается во Львове, вы знаете, иногда хочется кричать и бояться, чтобы у нас такой ситуации не было. Но на сегодняшний день у нас эта ситуация есть. У нас на площадках, там, где находятся контейнера мусорные, там сейчас просто свалки идут. И идет экологический, это идет антисанитария вообще всего города. Потому что вовремя не вывозится мусор. Вовремя он не убирается. А сегодня уже на сегодняшний день температура. И у нас именно эти контейнерные площадки находятся как раз там, где у нас именно проходят люди. Не только машины ездят, но у нас там очень много э, жителей города, которые проходят. И, естественно, там уже сейчас невозможно дышать. Это больше похоже не на площадку, а на большую свалку. Но я вам хочу сказать, что исполняющая обязанности мэра, ведь это она под ее руководством есть коммунальное хозяйство. Это называется э, Старобесская э, КП, которые должны были вывозить вовремя. Когда они обращались к людям, писали, когда заключали договора, они обещали, но на сегодняшний день обещания не выполняются. А яка дата стояла вот в обетянках, кулы мало прибрать? Они обещали два раза в неделю убирать по всем площадкам, но у нас даже у них даже не получается одного раза. Поэтому это уже идут свалки. И я думаю, что это именно вина, извините, пожалуйста, ведь они под руководством исполняющей обязанности мэра. Они должны были. Как же мы можем строить дальше план, если они сегодня не выполняются именно те обязанности, которые должны были выполня выполняться? Я хочу нагадати нашим телеглядачам і радіослухачам про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Тож у будь-який момент ви можете долучитися до нашого обговорення і поставити своє власне запитання. Номержого ну, студії 050 -210 08 98 Або ви можете написати нам на нашу сторінку у Фейсбук Lot Лайф. І говорячи про цю проблему. А зверталися. Чим аргументували? Не вистачає техніки? Можливо, треба ще закупити машини для того, щоб встигали, чи не вистачає людей, Да и его. Нет, почему? Они просто не объясняют это. Объяснений они даже не дают. Люди возмущались, а потом самое интересное, что понимаете, когда заключали договор, цена вывоза мусора была одна. Потом, через месяц, появилась цена другая. Ну, на сегодняшний день уже 16 гривен, и я думаю, что люди платят, а они, я знаю, точно платят. Поэтому, ну, это бездеятельность нашего исполняющей обязанности мэра. Боргих да? Ну, я не скажу, что их совсем нет. Долги всегда есть. Потому что есть люди, которые не защищены. Ну, допустим, январь, февраль, март и апрель я думаю, что долгов не было, потому что людям давали субсидию. И люди, естественно, они оплачивали свои те деньги, которые были им написаны. Поэтому я думаю, что до апреля месяца долгов не может быть. Uh, і зараз чи uh, депутати були якісь сесії, збиралися, голосували uh, щодо підприємства, яке цим займається, можливо, були пропозиції зміни керівника якось вирішити по інакшому? Через там депутатський корпус, можливо? Діло в тому, що когда в минулому году це случилось, що комунальне підприємство. во главе с исполняющим обязанностей мэра, решили отдать вывоз мусора именно коммунальщикам. Вот. Ну, они обещали, что не справятся, но они не справились с этой проблемой. Почему это нужно спрашивать, естественно, о, о исполняющей обязанности мэра? Дело в том, что есть депутаты, которые решают, но решают они так, как скажет исполняющий обязанности мэра. А в нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. назвіться, звідки ви телефонуєте і ставте своє запитання. Алло. Добрий вечір. Ви в прямому ефірі. Назвіться, звідки ви телефонуєте і ставте своє запитання. Я говорю, я звичай Старабецька. У нас не тільки з мусором трагедія. Форзури, дворники слабо роботи. Взагалі як то стало, я не знаю, в прошлом году лучше было, позапрошлом вообще классно было. А в этом году ну, вообще грязь невозможно. Спасибо вам. Дякуємо. Ну, тут, скажімо, не запитання, а таке крик души, так, продовжуючи тему коммунальных підприємств, которые мы розпочали. На самом деле, в нашем городе сегодня, вы знаете, у нас все улицы красивые по-своему, потому что это старый город. Но на сегодняшний день эта улица даже Кирова, она сегодня монастырская, она всегда была убрана, чистая. Бордюры были покрашены. На сегодняшний день бордюры не побелены. И вы знаете, ну нет вот этой свежести, нет вот этой ласки. Дело в том, что не вовремя вывозятся, не вовремя чистятся бордюры. Если даже их, их, почистили, то вот этот песок, эта земля, она может лежать и день, и два, и три. И это создается еще больше, что это не убрано. Они убирают потом, но это уже проходит время. То ли дождь помешал, то ли ветер, и все равно это все разбрасывается. Но это объективнее причина, или субъективнее? Вы знаете, я вам скажу, они просто, я не знаю, или не хотят это возможно сделать, потому что это было до этого, был город чистый, всякое было и с предыдущей власти. Я не могу сказать, что там все гладко и хорошо, но так как на сегодняшний день, вот в течение полгода, у нас еще такого никогда не было. У нас еще один телефонный звонок. Добрый вечер, назовите, откуда вы телефонуете и ставьте свои вопросы. Добрый вечер. Прямо в прямом эфире. Добрый вечер. Вот слушаю я сейчас эту передачу, и мне становится стыдно, что со Старобельского такие люди, такие глупости рассказывают на всю нашу область. Сейчас при вот этой его головы городского, наоборот, улучшилось, исключительно улучшился вывоз мусора. Трижды в неделю забирают, ну, что называется. Когда Аля занималась вот это, которая выступает этим мусором, тогда действительно были завалы, тогда они не справлялись с этим делом. Зачем она так обливает грязью, почему указание нашу вот это исполняющей обязанности э, городского головы? Это меня возмущает до глубины души. Пусть она ответит. Дякуємо за вашу позицію. Це прямо, тож будь-хто може висловитися, бачимо, що а, є люди, які а, навпаки сприймають виконуючі обов'язки мера міста. У людей різні мнення, але я зараз хочу відповідати на этот вопрос. Во-первых, я не занималась вивозом мусора, а я була менеджером в этой компании, что занимались мусором. Это называется ЛТД Старт Трейд. Поэтому ко мне, это не ко мне вопрос. Что касается, в данный момент, если бы, допустим, мне сказали, что нужно Снять это на видеокамеру, естественно, я бы сняла и показала. Я никак не хочу обидеть исполняющие обязанности мэра. Но не мэр вывозит, а у нее есть подчиненные, которые должны это делать. И претензии сегодня не к исполняющему обязанностям, но она на самом деле руководит этим предприятием. Поэтому я и сказала, что мусор не вывозят именно коммунальное предприятие, так как обещала. А зараз чим пов'язана ось нам телефонують люди, кажуть про те, що навпаки частіше почали прибирати це якось від району залезеть. Чи ну чому так ви кажете про те, що а, навіть один раз на, на тиждень не прибирають людина каже про те, що три рази на тиждень прибирають? Значить, у нас є контейнерні площадки в центрі міста, Там можуть і два рази убрати. А що стосується сотого квартала, я вам скажу, що можуть і не убирати. Могут убрать. Причина бывает разная. Значит, как объясняют коммунальщики, они говорят, что вот он дымит, мусор дымит. Ну, естественно, его кто-то подпаливает. Естественно, если он дымит, это, естественно, категорически его невозможно вывозить, потому что это будет свалка, а на свалку не вывозят, потому что это может быть пожар. И у нас есть еще один телефонный звонок. Добрый вечер, назовите, откуда вы телефонуете и оставьте свои запитание. Здравствуйте, добрый день. Это город Старобельск. Вопрос к Галине Федоровне, если я не ошибаюсь, Федоровна. Галина Федоровна, у нас, по-моему, всегда была проблема с выводом мусора. Когда еще был у нас головой Старобельского, э, Старобельского городского совета Гончарова Александр, и вы там работали, город был всегда захламлен. Это не является новостью. Сейчас, когда у нас стала исполняющая обязанность мэра Литвинова, ну она всего пять месяца, ей ней ставят по палке колеса, и мы знаем как она старается. Сейчас вся власть стала против него. А то вопрос зачем вы приехали в студию? чтобы отвергнуть ее перед выборами? Ваша цель, ваша миссия. Это Валентина Анатольевна, я к вам обращаюсь. Ну никак с избирательной кампанией это не связано. Поверьте, это честное слово. Зачем мне нужно ее клеветать? Я сказала, сегодняшние проблемы нашего города. Зачем мне цель? Я не понимаю. Ну, бачимо, є різні думки, і нам телефонують люди. І дякуємо вам за це. Нагадаю, номер живого ефіру 050-210-08-98, І у будь-який момент можете зателефонувати до нашої студії, висловити свою позицію або поставити своє запитання гостям нашої студії, або розповісти про проблему, яка турбує саме вас. І також, якщо ми вже розпочали говорити про керівництво міста, а так зараз. Всі пам'ятають історію, яка була з мером міста Старобільська, так і чому зараз є виконуючі обов'язки, а не мер міста. Люди зараз чи не бояться брати на себе відповідальність і вже бути мером повноцінно? Ну я думаю, то що відбувалося в нашому старобільські, не дай Бог діти. Какта можуть, щоб ще раз це відбувалося. Що стосується наших кандидатів. Они молодцы, что они идут, они молодцы в том, что они не боятся, что может произойти завтра. Поэтому каждый из кандидатов, у него есть своя программа, они хотят, может быть, что-то изменить на сегодняшний день, это будут молодцы. И кого выберут, я думаю, что мы посмотрим, как это будет. Я только за то, чтобы было на самом деле чисто, красиво. І уютно в нашому місті, щоб можна було пройти вечором, днем і просто улыбатися, коли йдеш по вулиці. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, що ми спілкувалися з Гліною Кіпою, голова громадської організації відродження Старобільщини». Була у нас у студії, почули ми різні думки з приводу ситуації, яка є зараз у Старобільську.